Доброго времени суток. Сегодня 24 июля 2022 года. Луна у нас на небе убывающая. И сегодня более-менее хороший день. Единственное, что не рекомендую, это все, что связано с Венерой. Она сегодня в квадрате к Юпитеру и может как-то давать элементы разочарования. Разочарование в покупках, не в той стрижке, не в том цвете лака для ногтей. Или, может быть, не в том партнере, с которым сходите на свидание. Ну, Венера, да, у нас сегодня в таких моментах. Зато, если почитать книжку, посмотреть хороший фильм, съездить на природу, куда-нибудь вообще прокатиться, погулять, то это прям вот все, что... Это зайдет. Это будет в удовольствие, на радость и счастье. Вот. А по какие-то покупки просто отложите на другой день. Сегодня у нас как-то так. А что же, интересно, нам подскажут карты? Какое сегодня воскресенье? И карта дня у нас влюбленные. Карта влюбленные называется «Выбор сердца». Разумеется, данная карта обещает большую любовь, но только в том смысле, если это было темой вопроса. Во всех остальных вариантах влюбленные символизируют необходимое решение, принимаемое добровольно и от всего сердца. Решение может не касаться любовной тематики. Что касается работы, вы стоите сейчас перед решением, которое, возможно, потребует от вас немало мужества. Не позволяйте никому манипулировать собой, принуждать и так или иначе оказывать на вас влияние. Делайте только то, что советует ваше сердце. Что касается любви, карта обещает вам потрясающее незабываемое время. Может быть, расцветет новыми красками ваша старая любовь, или же вы готовы вновь влюбиться и подарить кому-то ваше сердце. Ну, карта на самом деле замечательная, хорошая. Вот. В общем, делайте то, что велит ваше сердце. И в поступках, и в выборе партнера, и вообще по жизни. Наверное, это самое главное. Слышать себя, чувствовать себя и не предавать себя. Вообще надо себя любить. Как, знаете, в мультике раньше фраза была, по-моему, «Голубой щенок», что ли, назывался мультик. «Люби себя, чихай на всех, и в жизни ждет тебя успех». Ну, это, конечно, грубо может быть сказано, но в этой фразе очень большой смысл. Если не будешь любить себя, никто тебя не будет любить. Это в первую очередь. Поэтому, когда любишь себя и даришь эту любовь, это гораздо лучше, чем не любить себя и изображать видимость, что ты кого-то любишь, о ком-то заботишься, и это неправда будет. Это ложь. Если в первую очередь не любишь себя, то не любишь никого. Вот так вот. Поэтому замечательная карта. Отличного вам воскресенья и всего самого доброго. До завтра. Пока-пока.